Я вас прошу поздоровать служителей, взять скрипчу, просим ее життя. Это наши друзья. Мы были в в соборе, в церковь. Слава нашему Господу! Шалов всем! Меня зовут Герман. Я член церкви Сила Воскресения. И вместе с вами вхожу в союз Церкви с Поэтому я даже не могу сказать, что я в гостях. Я думаю, что я дома. Многие из вас меня знают. Я вас знаю. Знаком, слава Богу. Я очень рад этому знакомству. О чем я хочу сегодня рассказать? Сегодня особенный день для меня. Я очень редко и очень неохотно вспоминаю о своем прошлом. Потому что ну, ничего хорошего, приятного в этих воспоминаниях меня нет. Поэтому единственная причина, почему я возвращаюсь вот туда, в свое прошлое, это для того, чтобы исполнить ну, заповедь Божью или вот, применить вот это оружие Божье, которое говорит, что мы побеждаем врага кровью Агнуса, о которой сегодня мы будем вспоминать. Мы сегодня будем с вами вспоминать крови. тело Иисуса Христа будем брать, кровь Иисуса Христа. А еще там есть написано словом своего свидетельства. То есть я очень хочу, чтобы враг в моей жизни был посрамлен И в жизни каждого из вас. Чтобы он никогда не имел никакой победы в нашей жизни. И до этого мы берем, призываем кровь Иисуса Христа. Что значит призываем? Мы помним, что он сделал. Я помню, что он сделал. Как кровь Иисуса Христа освободила меня от проклятий, от зависимостей. От всего, что в жизни не давало мне спокойно жить. Да, сегодня, слава Богу, я свободный человек, счастливый человек среди Божьего народа. Я сегодня имею обетование вечной жизни, уверенность в жизни, у меня страха перед будущим нет. Но было время, когда у меня была жизнь совершенно другого характера. Библия говорит, что Бог избрал, избрал немощное, ничего не значащее, униженное. Вот такое вот, знаете, ненужное никому этого мира избрал, взял, поднял и поставил для того, чтобы посрамить мудрое этого. Вот я к себе точно это могу отнести, потому что тот человек, которым я был, это даже человеком назвать сложно, потому что образ жизни, который я вел, он полностью у меня вот опустил на такой уровень, когда я ничего не имел мира не просто со своими родными, с детьми, с мамой со своей, ну вообще ни с кем. Просто совершенно отверженный человек, никому не нужный, оставленный, неприятный, вообще ни с кем-то. Вот просто он вот жил такой жизнью. И это было не месяц, не год, не два, не три, не десять, не двадцать. Это было в течение четверти века, даже больше, наркотической зависимости, тюремные срока один за другим. Не буду говорить сколько, забыл уже. И вспоминать не хочу. Но это было. Знаете, в то время, когда произошло такое мое падение, это 80-е годы прошлого столетия, время Советского Союза, и только начиналось в нашей стране вот это вот движение наркомания, и в середине 80-х годов я попал в наркотическую зависимость. Сначала пил, мне было 22, 21, 22 года, где-то так. Сначала пил, потом перешел на наркотики, и вот жизнь так текла. На протяжении нескольких лет это происходило, потом я попал в тюрьму, и вот первый срок, второй срок в тюрьме. Выходил и сразу начал опять заниматься теми же делами, беззакония, наркотики и все, что с этим связано. И вот, когда я попал очередной раз в тюрьму, я находился в камере один, находился один, мне никто не мешал. И почему-то я никогда об этом не думал, я никогда не был в церкви, я никогда не общался с верующими людьми, я никогда не слышал Божьего Слова. Ничего, что связано с Богом, меня никогда не привлекало. Бог меня никогда не влег. Почему? Потому что я был не знаком, ничего о нем не слышал. Мы же знаем, что вера происходит от слышания Божьего Слова. Правда? И другого источника нет у человека. Поэтому я, не имея веры, не зная Бога, вот жил и интересовался им, и не понимал, правда, неправда, есть Бог, нет. Просто не думал об этом. И вот я нахожусь в камере, и неожиданно до самого себя у меня состояние было такое не очень, уже начиналась наркотическая ломка у меня. И я неожиданно переключаюсь от всех своих мыслей каких-то там и начинаю задумываться о своей жизни, просто начал размышлять о своей жизни. В каком положении я сегодня нахожусь? Сегодня пришел очень быстро к такому выводу, вот просто я был убежден, что моя жизнь просто так сама по себе или Благодаря своим каким-то усилиям моим она не сможет измениться. Я был уверен, я сейчас сяду в тюрьму, хорошо. Я с нее выйду когда-то. Но я все равно начну делать то же самое. Все равно опять будут наркотики, все равно опять будет зависимость. И я знаю итог, к чему это меня Я понимал, меня ожидает незавидное будущее и в конце концов смерть где-то под забором от передозировки или какой от какой-то болезни от какой-то. Ну просто я понимал, я обречен. И вот я начал думать, как мне, такому человеку, выйти из этого положения? Как мне вырваться с этого круга для того, чтобы изменить свою жизнь? Я не хотел дальше я не хотел умирать от наркотиков, я не хотел дальше идти этой дорогой, сидеть в тюрьме постоянно. Но я не знал, что мне делать. И вот знаете, я верю, что тогда, именно тогда, Бог начал уже со мной трудиться над моим сердцем, потому что я верю в Слово Божье, которое говорит, что был избран к спасению прежде создания. мира. Я знаю, что каждый из нас, он спасен не в тот момент спасся, когда пришел к Богу, произнес бритву покаяния и принял Иисуса Христа своим личным Господом и Спасителем. Нет, Библия говорит, что мы избраны в Нем прежде создания мира. Тогда я об этом не знал. Сегодня знаю, слава Богу. И вот я обратился к Богу, которого совершенно не знал. И просто сказал, стал на колени и сказал, Господи, я не понимаю, есть или нет, я не знаю, что мне делать, поэтому единственная моя надежда, это на, на тебя просто, ну спаси меня, ну, помоги мне вырваться с этого вот круга, замкнутого, котором я оказался. Помолился абсолютно. Я не знаю, вера, не вера, не было никакой веры, ничего. Просто вот какая-то крайность, такая безнадега мне повела на, на такие слова сказать Богу. Я сказал эти слова, ничего не изменилось, меня закрыли, судили, дали все, как правило кого Но удивительно, вечер начали рассадить что тогда. Обычно там, ну, будучи, не буду эту систему объяснять. Люди знают, куда они попадут, какую колонию, решают заранее, там, говорят, судья, следак, говорит, оперативники, ты поедешь, ты поедешь туда, ты поедешь туда, ты поедешь туда сидеть. И я должен был ехать сюда, у Маневича, на 42-ю колонию. Была определенная разнарядка была. И вот в последний момент почему-то разнарядка меняется, и меня вместо Маневича отправляют на Донбасс на 27-ю колонию. И вот я приезжаю в колонию строгого режима. Это 90 первый год, в первом году, и там община верующих ребят, немного человек, может 10, может меньше, я уже не помню, давно было на тот момент. Такие же самые ребята, как я, бывшие зависимые, но сегодня говорят о Боге, который их освободил, которые уже не хотят себе колоться, хотя наркотиков полно вокруг, никакой сложности их найти не составляет. Но вот они твердят, что они свободны, что они счастливы, они улыбаются, они живут совершенно обособленной какой-то жизнью, и меня вот, знаете, у меня сразу, я, я не просто раздумывал, нужно мне это, не нужно мне это, стоит, не стоит, что подумают люди, и так дальше. Я понимал, вот это моя возможность, это мой шанс изменить свою жизнь. И тогда, в 1991 году, я пришел в собрание однажды, встал перед Богом на колени, покаялся. Принял Христа своим личным Господом и Спасителем. И спустя три года освободился, принял благое освящение, стал членом Краматорской церкви. И вот, знаете, ну, не бывает так, чтобы вера человека не была испытана. Ну не бывает такого. Обязательно вера человека будет испытана. И вот я не прошел испытания. У меня на тот момент была жена, которая мы с ней помирились. И я ее забрал на кровотворство, привел в церковь, ее одели в косыночку, юбочку нарядили. Но она как... Ну не ее, это она еще не верующая. И вот она неделю покрепилась, потерпела, и потом поставила в девочку Или ты остаешься здесь, в церкви, или поехали со мной домой. Я жил в Сумской области, в городе Шумска. Ну и я колебался, колебался. Ну и знаете, когда нет твердого основания, я был очень легко человека сбить с пути. Вести. И вот я решил, ну там тоже есть церковь, везде есть церковь, я поеду домой, там будут церкви. И вот я приехал домой, и буквально через три месяца остался без церкви, без жены, без ничего. Опять наркотики, опять зависимость. И это продолжалось на протяжении еще 19 лет после этого. Я периодически пытался пригориться с Богом, приходил до колонии в общину, начинал ходить, начинал, бросал все вредные привычки, эти зависимости, все, ну, выходил на свободу, приходил вот так, вот раз и так, раз и опять. Ничего не получилось. И вы знаете, все эти годы, я очень хорошо помню эти годы, это 19 лет такого, знаете, состояния. Библия что есть такое некое, некое ожидание суда, которое готовое пожрать противника. Вот в таком состоянии, знаете, когда человек понимает, прекрасно понимает, убежден, что его ждет, если он, непримиренный с Богом, останется на момент своей смерти. И вот я, знаете, это как схождение по лезвию ножа, когда ты ходишь, в любой момент можешь раскочить, и понимаешь, что тебе конец. Потому что зависимость жесточайшая. Тяжелая наркотики, образ жизни такой тюрьма, все вот эти вот обстоятельства, и ты вот постоянно вот с этими мыслями, тебе конец, тебе конец, тебе конец, тебе конец. Дьявол всячески пытался меня убить. Но знаете, насколько милостивый Господь, что даже в таком состоянии, я понимаю, никогда он меня не покидал. Никогда. Почему? Я, находясь в состоянии таком плачевном, я всегда приходило время такого отчаяния, когда я все-таки обращался к Господу. Я понимаю, я недостоин, я понимаю, я по уши его греха. Но все-таки помимо меня, ну спаси ну верни меня. Вот периодически Бог мне все равно давал вот такую вот веру, знаете, небольшую такую, мать. даже не веру, а надежду, наверное. Просто вот эта надежда, она просто жила у меня внутри, и вот не давала просто отмахнуться от Бога, как будто бы его не существует. Невозможно человеку, который родился свыше, забыть об этом. Невозможно. Двадцать лет почти я не смог как не пытался, как не старался, нет, Бог сильнее этого. И вот последняя моя судимость, колония уже особого режима, в Сумской области, приехал, мне дали 6 лет последний раз уже, я приехал, у меня куча у меня все потеряно, у меня ничего впереди, сзади одни руины, и вот я приехал, узнал, что там есть община, пришел туда, и вот... Я не знаю, первый раз когда я пришел, покаялся, сразу погода, Боже, так хорошо, классно, хруст спал, знаете, как все рассказывают. Только хам свалился, стекла тебе легко стало. Классно, а там ничего у меня не происходит. Вот пришел, уже и покаялся, уже исповедовался. На собрание хожу, все радуются, поют, молятся, проставляют Бога. Я сижу, ничего не переживаю, ни радости никакой. Ни уверенности в спасении, ни прощения Божьего, ни Бога не переживаю. И так почти два года, но я себе сказал. Я верю, что Бог мне дал вот силы просто в этом столе сказал. Господи, что мне происходило? Как бы ни было мне службы, буду я переживать что-то, не буду я переживать. Есть истина Божья, которая, которая говорит, всякий человек, который призовет имя Господне, будет спасется. Слава Иисусу Христу. И вот я несколько лет жил в таком состоянии между небом и землей подвижным. И потом уже в течение, наверное, двух, может меньше, может больше двух лет где-то, я уже начал потихонечку, Бог начал возвращаться, это состояние, вот это, знаете, вот это близость Господа, вот это вот желание Жизнь по желание служить, потом меня восстановили в церкви, потом я освободился, приехал в Бушу, Церковь, сила воскресенья, это было в 2016 году, уже 9 лет. Мне кажется, как вчера это было. И вот 9 лет прошло, и больше после того мне никогда не возникало желания вернуться к прежней жизни. Ни разу. Наркотики потом это были, сигареты скрутили, или еще что-то сделали. Или просто пойти в эту жизнь жизни немножко брехнуть. Никогда. Слава Богу. Знаете, Бог настолько сильный, и Бог настолько верный. И если бы не милость Божья, то давно бы я уже исчез с этой земли. Но так этот Бог верный. Велика Его верность. И обновляется, обновляется каждое утро в жизни моей, в жизни вашей. Поэтому я хочу вас ободрить всех. Что бы ни происходило в вашей жизни. Как далеко вы не отошли бы от Бога, у вас всегда есть возможность через кровь Иисуса Христа. Бог верный своему обещанию. Кровь Иисуса Христа омывает всякого человека, всякого греха, когда человек в этом свете. Когда человек принимает решение, я пойду к Богу, я останусь с Богом, я верю в то, что Он умыл в грехи, я верю в то, что Он, верю в то, что он воскрес, для того, чтобы оправдать меня. И сегодня я знаю, что я Богом оправданный. в Его глазах я его любимое дитя. Поэтому пускай у вас Бог всех благословит. всех. Thank oh. you.